Раньше поросенок думал, что у всех есть сердце, и учил этому лягушонка. «Приложи ушко к стволу», — говорил он. «Что ты слышишь?» «Тук-тук-тук», — отвечал лягушонок. «Правильно, это у дерева стучит сердце». Узнал об этом ослик, рассердился и пробурчал: «Это не сердце стучит у дерева, а дятел ищет жучков. Обманывать нехорошо». Но тут возразил лягушонок: «Поросенок не обманщик, а сказочник. Только сказочники могут видеть и слышать то, что никто никогда не сможет увидеть и услышать».